Сегодня можно сказать, что это история со счастливым концом. История, которая долгое время томилась в ожидании своего последнего слова. И надо сказать, что этот эпилог оказался настолько выразительным, что многим теперь наверняка захочется перечитать вновь всю событийную часть, главу, которая предшествовала этому финальному аккорду. Чудо на земле. Небо на земле. Очень красивые храмы. Это все по предстательству Богородицы и, наверное, молитв вообще России всей. Поэтому, наверное, мы счастливы. Возрождение веры, какая-то надежда просыпается в душе, упование на Бога, что Он нас не оставляет. Сейчас заплачу. Это, как колыбель. Надежда, опора в этом мире, где все ненадежно. Здесь все надежно, все, имеет, я не знаю, такое значение, когда ты, подпитываешься как источник какой-то. Очень важно, я считаю. Эти кадры по историческим меркам, конечно, сложно назвать эпохальными, но для нашего повествования вряд ли можно подобрать другое определение. На кадрах 21 июля 2000 года в Казани в день явления иконы Казанской Божьей Матери проходит крестный ход. Священнослужители, паломники и прихожане столичных храмов обходят место обретения самой почитаемой в православном мире духовной реликвии. Но тогда, как мы видим, у верующих не было ничего, кроме веры и надежды на помощь свыше. Пустынная заброшенная территория табачной фабрики. Но для православных это всегда было намоленным местом. Православной святыни, где еще до 30-х годов прошлого столетия стоял огромный Казанский собор, в подземной церкви которого как раз и хранилась икона Пресвятой Богородицы. Храм был варварски уничтожен в советские годы. Его взорвали и засыпали землей. Сама икона Казанской Божьей Матери была утрачена еще раньше, до революции в 1904 году. Но один из ее чудотворных списков хранился в личных покоях Папы Римского Иоанна Павла II в Ватикане. Этот список был вывезен из России в период еще гражданской войны. В начале 2000-х годов, как мы уже сказали, эпохальных для нашего повествования, как раз и зародилась идея о возвращении этой церковной святыни, части культурного наследия России, на место ее обретения. Пройдет еще немного времени, и табачку, как ее называли в городе, закроют навсегда. Колесо истории начнет медленно, но уверенно набирать скорость. 30 августа 2004 года икона была официально передана патриарху Московскому и всея Руси Алексею II. Патриарх ее лично привезет в Казань к тысячелетию столицы. Икону тогда поместят в Крестовоздвиженскую церковь. Поместят на время. Она должна будет вернуться в свои родные покои, на место своего обретения. 21 июля 2016 года состоится закладка первого камня в основании будущего собора Казанской иконы Божьей Матери. И вот мы сегодня с вами свидетели того, как на том месте, где не предполагалось вообще никаких проявлений религиозной жизни, освящен этот величественный кафедральный собор, как памятник духу, мужеству, силы и веры нашего народа. И как замечательно, что вместе с нами сегодня представители исламского духовенства и других христианских конфессий, которые ведь вместе с нами страдали. Не было ни исключений из той самой идеологической борьбы, не было никакого снисхождения. И сегодня вот мы вместе все, как те, кто сохраняли солидарность друг с другом в трудные годы гонений, и в этот торжественный день вместе.
Это можно назвать чем угодно. И божьим промыслом, и слепой случайностью, или же судьбой. Во время раскопок археологи установили, что подземная часть павшего собора, можно сказать, что главная святыня храма, его пещерное основание хоть отчасти, но все-таки удивительным образом сохранилось. Вот они, эти уникальные фрагменты подземной церкви со следами подлинного орнамента. Их отреставрировали и благодаря новым технологиям вписали в общее убранство сооружений. Сохранилась и сама православная святыня, место обретения чудотворной иконы. Иконы, как правило, пишут красками, но в этом пещерном храме, согласно историческим документам, хранилась полотняная икона. Ее восстанавливали и воссоздавали уже современные мастера. 18 вышивальщиц работали 1,5 года. Получилось самое настоящее произведение искусства. Золотое кружево, сотканное из 1000 нитей. Икона воздушная, такая невесомая, что по-настоящему притягивает взгляды. Пещерный храм был открыт и освящен владыкой Феофаном в 2020 году. Через несколько месяцев его не станет, но его последние слова станут его благословением. Вот это свидетельство, как у нас в Татарстане мы можем жить. Этот опыт основан на многовековом, как бы я сказал, взаимопроникновенном единстве в едином государстве. И когда каждый, не поступаясь своей верой, живет в мире и согласии. Собор Казанской Божией Матери действительно строили всем миром. Уникальный проект осуществлялся силами Республиканского благотворительного фонда Возрождения. И каждый вкладывал в это дело свой смысл. Архитекторы, строители, скульпторы, реставраторы, художники, священники, благотворители, волонтеры. Тысячи людей стали сопричастными к этому большому событию в жизни своего народа. Вчера из рук патриарха получили 7 человек награды, и из них 4 человека – это мусульмане, то есть это люди, которые внесли свой вклад, вот действительно, не думая, наверное, о национальности и религиозности своей собственной, думая о том, что это наша республика, это наша столица, это наша страна, это действительно дань истории от тех, кто сегодня проживает здесь. Храм Казанской иконы Божией Матери был воссоздан по своему историческому образцу. Именно так его в 1796 году представил и спроектировал знаменитый академик Иван Старов. Только в отличие от XVIII века, в современном исполнении иконостас храма золоченый, с мраморными колоннами и бронзовыми капителями. И тому есть весьма простое объяснение. В царское время храмам Казани было не положено столичное убранство. Сегодня гости говорили, что Казань – это столичный град со своим возрожденным кафедральным собором. Уверен, что собор станет одним из духовных центров Казани, послужит делу возрождения религиозных святынь и вековых традиций на древней земле Татарстана. Желаю всем доброго здоровья, вдохновения, силы и энергии для добрых свершений. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Здесь, в Татарстане, мы постоянно видим пример трепетного, я бы сказала, сердечного отношения к истории России, к ее многовековому духовному наследию, созданному силами всех без исключения народов, издревле живущих на нашей земле. Воссоздание знаменитого православного собора наравне с возрождением мусульманских святынь Древнего Болгара стало для татарстанцев долгом памяти и счастья. Это яркий пример восстановления исторической справедливости, наглядное воплощение проводимого в стране и республике курса на укрепление межрелигиозного и межнационального сотрудничества. Все решения, которые были ранее приняты и сейчас, у нас принимаются с учетом интересов
имеющихся конфессий в республике. Вот это объединяет всех нас. Она объединяет не на словах, она объединяет в душах людей. Так мы должны обретать духовность. Так замкнулась связь времен. Хотелось бы верить, что икона Казанской Божьей Матери завершила свой путь длиною в 6 веков, так как один из самых почитаемых священных образов в православном мире теперь наконец-то обрел свою крепость, свой исконный дом. Эльзира Юзаева, Андрей Ключников и Роман Безменов. 7 дней.